В мире высотного альпинизма есть несколько знаковых программ. В первую очередь это 7 вершин, 14 восьмитысячников, снежный барс. Сегодня мы поговорим о семи вершинах, восхождении на высочайшие точки всех континентов, конечно, включая Антарктиду. Друзья, всем привет! С вами Тарас Поздний. И прохождение программы 7 вершин не является сейчас своим приоритетом. Мне как-то больше нравится ходить по восьмитысячниках. Но, конечно, если представится такая возможность пройти 7 вершин, то я с радостью ею воспользуюсь. А сегодня я хочу рассказать, какие вершины входят в программу с кратким обзором каждой, о двух версиях программы и о главной загвоздке – стоимости. Зачем вообще проходить программу 7 вершин»? Да потому что это почетно и круто быть первым мужчиной или женщиной в своей стране или городе, которые поднялись на высочайшие точки всех континентов. Такая себе дорогая и сложная ачивка, доступная лишь немногим. Начну с кусочка истории и расскажу, откуда взялась программа «Семь вершин». Идея пришла в голову американскому нефтяному магнату Дику Басу в мае 1981 во время спуска с вершины Маккинли он вообще любил разные вызовы и подумал, почему бы не подняться на высочайшие точки всех континентов. А раз подумал, сразу начал осуществлять эту идею. К слову, на прохождение всей программы у него ушло более четырех лет и сложнее всего дался Эверест. Эверест потребовал у него целых четыре попытки. И это в 1980-е годы, когда все было намного сложнее и дороже, чем сейчас. Но тем не менее 30 апреля 1985 года Дик Бас стоял на вершине мира. Пускай спуск дался ему с трудом, но он стал первым человеком в мире, который прошел программу «Семь вершин». К слову, обошлась она ему около полумиллиона долларов. Но, друзья, как вы могли догадаться, на этом история не заканчивается. У Баса был конкурент, канадец Патрик Мору, которого ну никак не устраивала роль второго. Они вместе с легендарным Райнхольдом Местером продвигали другую версию программы с пирамидой Карстенс в роли главной вершины и высочайшей точки Австралии. Надо отметить, что в то время Месснер был сосредоточен на прохождении более важной для него цели, а именно восхождении на все 14 высочайших вершин планеты. Потому что польский альпинист Ежик Кукучка уже наступал ему на пятый. А вот Патрик Мору 5 августа 1986 года поднялся на пирамиду Корстенс, тем самым тоже стал первым, но уже в другой версии программы 7 вершин. Таким образом, на данный момент мы имеем две версии программы. Одна с пирамидой Корстенс в роли главной вершины Австралии, а вторая, ну, точнее, первая с пиком Костюшка. И, в принципе, обе они сейчас являются такими официальными, хотя как основная все-таки считается именно пирамида Корстенс. И сразу добавлю, что людей, которые прошли программу по любой из версий и состоят в почетном клубе 7 вершин, на данный момент в мире насчитывается до 500. Пройдемся по списку вершин, начиная с самой низкой и заканчивая самой высокой. В моем списке будет 8.5-9 вершин. Почему 8,5? Ну, потому что кто-то одну из вершин считает спорной, но официальных вопросов к ней нет. Пик Костюшка высотой 2228 метров является высшей точкой Австралии. Да, такой небольшой и уже высшая точка континента. Героического и примечательного в этой вершине нет ничего, разве что добраться до самой Австралии. А так это не только самая низкая вершина из всей программы, так еще и самая легкая. Подняться на нее можно буквально в сандалях за несколько часов прогулки от парковочного места вашего автомобиля. Возможно, именно из-за несерьезности пика Костюшка серьезные восходители больше любят версию с пирамидой Корстенс. Вторая версия программы включает в себя высшую точку океании пирамиду Корстенс, еще имеющую название Панчак Джая, высотой 4884 метра. Вершина находится на острове Новая Гвинея, и с одной стороны это не основной материк, но в то же время все еще на австралийском континентальном щите. И в отличие от Костюшка, Корстенс очень непростая гора, в первую очередь из-за своего геополитического положения. Она не только труднодоступна в буквальном плане, потому что находится фиг знает где, здесь еще и очень нестабильная политическая обстановка. Постоянно происходят вооруженные стычки и сама территория находится в оранжевой или даже в красной зоне. Долгое время восхождения на Корстенс были вообще запрещены, гора была закрыта. Но сейчас экспедиции проводятся в сопровождении вооруженной охраны и чаще всего с заброской в базовый лагерь на вертолете. Сама же гора представляет длинный скальный гребень, весьма сложный для восхождения. Но он провешивается перилами, и даже люди, не имеющие особых технических навыков, могут подняться на эту вершину. Друзья, но и на этом мы еще финально не разобрались с вопросом Костюшка или Карстенс. Потому что многие пирамиду Карстенс относят к Азии. И тогда на арену выходит Новая Зеландия с вершиной Маунт Кук высотой 3724 метра. Но это уже такие глубокие дебри, куда мы залазить не будем, а остановимся на официальных версиях. И за основную сейчас принято считать именно программу, которая включает в себя пирамиду Корстенс. Ну, это была первая вершина программы, самая такая спорная. Весь дальнейший список будет гораздо более однозначен. Пиквинсона высотой 4892 метра является высочайшей точкой Антарктиды. Интересный факт, что как и фактически вся Антарктида, Пиквинстона не принадлежит ни одному государству, является общеземным достоянием, что, впрочем, не делает его более доступным. Основная сложность ⁇ это логистика и ее стоимость. Есть одна компания, которая занимается логистикой и делает это, в общем-то, успешно, это ОЛЕ, Antarctic Logistic Expedition. Но проблема заключается в стоимости, потому что услуги компании на одного человека обходятся до 40 тысяч долларов. Говорят, что за один килограмм перевеса багажа во время перелета нужно доплатить 100 долларов. Представляете, 100 долларов за один килограмм. Вот где тема облегченного снаряжения актуальна как никогда. Вторая же проблема на пике Винстона ⁇ это погода. Никто не может заранее вам точно предсказать погодное окно, поэтому, собственно, перелет и заброска могут несколько сдвигаться. Даты экспедиции обычно берутся с запасом. Но на пик Винстона идут в основном хорошо подготовленные и очень-очень мотивированные люди, поэтому большинство восхождений завершается успехом. Эльбрус высотой 5642 метра является высочайшей точкой Европы. По классическим маршрутам восхождение технически несложное и гора весьма простая. Но в то же время она дает отличную возможность прочувствовать, что такое настоящая высота. Со всей программы это самая дешевая, самая доступная вершина. И именно Эльбрус в 2013 году стал для меня первой большой горой. Но с Эльбрусом тоже не все так просто. В зависимости от того, где провести субконтинентальную границу между Европой и Азией, Эльбрус можно отнести как к первому, так и ко второму. Если же мы отнесем Эльбрус к Азии, то высочайшей точкой Европы будет Монблан высотой 4890 метров. Но между этими двумя вершинами нету таких жарких споров, как между Костюшкой и Корстенс. И в обеих официальных версиях программы 7 вершин Эльбрус включен как высшая точка Европы. Килиманджаро высотой 5895 метров является высочайшей точкой Африки. Находится она в Танзании, недалеко от границы с Кенией и совсем рядом с экватором. Пожалуй, Килиманджаро является самой популярной вершиной в мире и в принципе в этом нет ничего удивительного. Сама вершина технически несложная, здесь есть отличный сервис, и сезон восхождения длится фактически круглый год. Ну, наверное, за исключением ноября и апреля. Эти месяца это сезон дождей в Танзании. Но в то же время даже в ноябре и апреле есть достаточное количество желающих подняться на самую высокую отдельно стоящую вершину в мире. Да, в Килиманджаро есть и такой титул. А само восхождение весьма урегулировано. Здесь обязательно нужно получать пермит стоимость которого зависит от э, количества дней пребывания в национальном парке. Кроме этого, самостоятельно подняться на вершину нельзя. Это запрещено законом. А, вам обязательно нужно воспользоваться услугами местных компаний. А, с вами будут идти местный гид, повар, помощники, повара, портеры. И в сумме получается на одного нашего участника восходителя идет около трех, иногда даже четырех местных сопровождающих, то есть такая большая большая толпа. Это объяснить в общем-то легко, потому что Килиманджаро является основной статьей дохода в местный бюджет, и местные же власти стараются обеспечить работой на горе как можно большее количество людей. Конечно, все это негативно сказывается на стоимости восхождения, и сходить задешево на Килиманджаро не получится, ну никак. Само восхождение будет стоить около 2000 долларов. Но если вы уж приехали в Африку, то съездить на местные сафари я очень рекомендую, потому что такого сафари, как в Африке, нету больше нигде. Просто посмотрите вот эти кадры и наслаждайтесь. Во время съемки видео горло пересыхает, и мы снимаем на улице, холод тоже пробирает буквально до костей. Поэтому я всегда беру горячий чай, а именно пуэрчик заливаю сюда в термос и таджируши, которые считаю самыми лучшими и могу вам смело рекомендовать. Денали, имеющая еще название МакКинли, высотой 6194 метра, является высочайшей точкой Северной Америки. Это самая рабочая и одна из самых трудных гор всей программы 7 вершин. Для восхождения нужно получать официальный пермит от американских властей, а оказывать услуги гида могут только несколько специально аккредитированных местных компаний. И стоят эти услуги очень дорого. К счастью, подняться на вершину можно и самостоятельной группой, ну, получив предварительно пермит. И, собственно, этим большинство наших и пользуются. Сезон восхождений – начало лета. И в основном это связано с состоянием ледника. Дело в том, что заброски к горе делаются на маленьких самолетиках, которые, которые садятся прямо на ледник. И уже где-то в июле там появляется очень много трещин, и это становится опасным. Все грузы на горе нужно носить самостоятельно, это весьма большие объемы. Часто для этого используются специальные сани. Кроме этого, погода очень холодная и непредсказуемая. Денали – это вам не Килиманджаро, друзья. А Конкагуа высотой 6962 метра является высочайшей точкой Южной Америки и, в принципе, самой высокой горой за пределами Азии находится Аконкагуа в прекрасной Аргентине. Прекрасное, красивое место, немножко ветреное. Высота 5060 метров. Мне тут очень нравится. Восхождение проходит в формате такой полуэкспедиции. Что я имею в виду? Это то, что базовый лагерь на Аконкагуа весьма комфортный и заброска всех грузов туда проходит э, с помощью мулов. В то же время выше базового лагеря все следующие лагеря нужно устанавливать группам самостоятельно, как и забрасывать все грузы на гору тоже нужно самостоятельно. Восхождение по классическому маршруту не имеет технической сложности, но простой гору не назовешь. Это все-таки почти 7000 метров, и даже опытным и акклиматизированным восходителям здесь очень сложно физически. Кроме того, Аконкагуа славится своими сильнейшими ветрами, которые могут достигать 200 км в час. Именно поэтому сезон восхождения здесь весьма короткий. Это январь и февраль. Это то время, пока еще не пришел так называемый белый ветер. Эверест высотой 8848 метров является высочайшей точкой Азии, а заодно и всего мира. Эверест находится на границе между Непалом и Китаем. И имеет два классических маршрута восхождения с юга и с севера. Бесспорно, именно Эверест является самой тяжелой горой во всей программе 7 вершин. Потому что он требует очень много денег, здоровья, времени и предыдущего опыта. Кстати, о предыдущем опыте я рассказывал о своем видео Как зайти на Эверест с нуля и до вершины. Кто не смотрел, очень рекомендую ссылочку мы оставили. Я думаю, вам будет интересно. 95% восхождений проходят в период с 13 по 29 мая. Именно в этот период наблюдается самая устойчивая погода и появляются так называемые погодные окна. Потому что на Эвересте это очень важно. Ветра здесь могут достигать скорости 300 км в час, а температура опускаться до минус 70 градусов Цельсия. В то же время, Эверест является самым популярным восьмитысячником. И это, в принципе, неудивительно, потому что здесь есть очень хороший сервис и Эверест это один из самых безопасных восьмитысячников со смертностью всего около 3%. На данный момент на Эверест уже поднялось более 10 тысяч человек, в то время как программу 7 вершин закрыла не более 500. И несмотря на то, что Эверест это самая такая трудная задача в этой программе, но это не единственная сложность. Как мне кажется, основная сложность программы это именно ее стоимость. И давайте перейдем к стоимости программы 7 вершин. Я предлагаю посчитать примерную минимальную стоимость программы, включая перелеты и все дополнительные расходы. Начнем с Эвереста. Он обойдется где-то 50-90 тысяч. Мы возьмем 50. Немножко дешевле будет стоить пик Винсона, который обходится где-то 45-50-55 тысяч. Далее по стоимости идут Денали и пирамида Карстенс. Каждая из этих вершин будет стоить где-то 10-15 тысяч. Далее идет Аконкагуа, который обойдется около 5 тысяч, Килиманджаро около 3 тысяч и Эльбрус, Самая дешевая наша вершина ⁇ это до 1000 долларов, включая э, заброску к горе. Итого около 120 тысяч долларов ⁇ это минимальные комфортные деньги для прохождения программы 7 вершин. Дорого? Для меня, да, очень дорого. И я не устану повторять, что в мире современного высотного альпинизма есть три главных фактора. Это наличие денег, наличие здоровья и наличие времени. И более того, именно деньги становятся для большинства современных там восходителей и спортсменов решающим фактором, не позволяющим подняться на какую-то там заветную вершину. Для себя я не ставлю в приоритет прохождение программы 7 вершин. В первую очередь из-за запредельной стоимости пика Винсона. Но если вдруг подвернется вариант со спонсором, то конечно же я с радостью. А так у меня в приоритеты прохождение другой программы. Это 14 восьмитысячников, 14 высочайших вершин мира. Она не менее дорогая, но гораздо более сложная и опасная. А, об этой программе я расскажу вам уже в следующем своем видео на канале, которое выйдет через неделю. И, друзья, все ваши лайки, подписки, комментарии, рекомендации друзьям, это уже тоже для меня хорошая такая помощь. И большое вам спасибо за них. И, конечно, до встречи в горах, и если в горы, то с кулуар. Пока.